Приветствую всех. Вот такой короткий ролик решил записать. Так вот седло скрипит. То есть когда едешь... Опять скрипит потертое седло. И вот непонятно звук. Вот эти направляющие я уже неоднократно смазывал. То есть вот эту и вот это переднее, да, но оно не помогает. Значит, дело не в них. Поэтому сейчас попробую подкрутить вот этот болт и вот этот, и посмотрим. Смазывал раньше вот такой, пытался, да, ну, так не особо помогало. Теперь решил вот такой попробовать с маской. Купил для цепи, еще не пробовал, она вот такая зелененькая. Ну и вот тут, собственно говоря, вот видно, цвет вот висит зеленая такая слизь. Светится в ультрафиолете, но мне это никак не помогло. То есть при нажатии оно все равно скрипит. Затягивание болтов также не помогло.